перша, нахуй, ногу Готов. Мина. Красиво. Да, шесть. Это три. По готовности огонь. А Готов. Мина. Мина. -а. в основном вот, сидим, ждем команды, допустим, если какие-то наступления, там это что-то кого-то прикрыть, там, либо наши какие-то штурмовые действия, это тоже прикрыть, там это помочь, короче, пехоте. А так в основном, да, сидим, дежурим до команды. Вот. Если команды нет, отдыхаем, так сказать, трошки, то и нормально. Яка была динамика боевых действий, когда вы сюда только заехали? Активная, <laughs> очень активная была, в день иногда и по 100 мин выкидывали, вот такое. Вот. потому что как бы город был более целый и больше, так сказать, ездить было больше мест спрятаться и как бы больше этих орков, так сказать, лезло. Вот. И потом уже со временем, когда город разобрали, то чуть поменьше, но все равно лезут и лезут, и, короче, день на день не приходится, так сказать. Заехали примерно в мае, где-то в середине, там, в конце 24-го, получается, года, вот. Поначалу как-то так это вот непривычно, там, типа, стреляют туда-сюда, этот. Бывали, да, штурмовые действия, типа, такие, ну, прям, жесткие с техникой, и это, в принципе, все так сказать, подавляли, вот. В тот момент, не знаю, только в основном, наверное, думаю, процентов 80 города, типа, было целое, вот тот момент, когда мы заезжали, что тут все так еще село более-менее, типа за живое, целое было. Вот, посадки, типа, тоже все особо так вот, это зелено, все это все нормально более-менее. Вот, а потом уже со временем начали вот кабами закидывать, там, чуть ли не в день 100 штук, а то под вечер, ночь. Вот, в принципе, так вот частями-частями города -частями город и разобрали полностью. Сейчас там, думаю, ничего живого нет. Лучше держать, допустим, этот какой-то клаптик, пытаться как-то стараться, чтобы они дальше, ближе к тылу не подошли, потому что если они вот так вот будут постоянно отступать, отступать, постоянно все разрушат под самый фундамент. И так само те люди, допустим, там за 20 километров от передка сидят, типа более-менее, а так если ты постоянно отступишь, вот там, где они сидят, живут, там какие-то там старики в основном остались, у которых в селах там, не знаю, воду иногда привозят, а ты сидишь без света, вот. І, в принципі, якщо от, відступати, відступати, і там нічого не буде. Ну, от стараємося, звісно, тримаємося, Сил намного, звісно, у нас менше. Ну, все одно этот, держимося, так сказати. Немає цього города вже. Так що їх пускати далі, щоб вони далі руйнували останні города, давайте відпустимо, віддамо цей Вовчанськ, Вони зараз підуть на наступ, підуть ближче бомбити. З таким темпом і всю Україну відомо, тільки вона вже буде розбомблена. Скільки так от на mm -hmm. скидку вже через ваші руки разом? Ну, mm -hmm. ну краще, мабуть, ну, більше трьох тисяч точно, може навіть п'ять, може більше. А так особливо все щодо вже збілися з з цього. Yeah. Да. Іноді, звісно, воно... Но в бронике вот эта футболка, она с тебя течет, все, короче, по лицу, по этому, по этому, короче, жарко. Еще тогда, конечно, Был момент, когда какое-то там, как сказать, погодное явление, или что-то типа того, и жара вот под 40, когда было. Ты выходишь на улицу, просто офигевший этот, и как раз работа. О, это просто жесть была. Мы тут, грубо говоря, в трусах ходили. Ну и сам же ж, э, миномет нагревается, да? Ну да, соответственно, миномет. Да. Ты подходишь к миномету, наводиться, от него, там жар это ох, жесть. Ну, ничего надо было работать, то и работали. И сейчас на самом деле как-то этапы уже другие. Типа идет не такая, типа как война, а аэровойна. Вот это FPV, дроны, вот это, всякое такое. И как-то со временем но все меняется. И... так вот. Так, когда этого не было, то работали, типа, пофиг, там, а то веткой накрыли, там, либо какой-то массетью, допустим, мы работали. А так сейчас в основном, если работа, то больше надо ушами слушать и так далее, потому что очень много всякого летает иногда наши, конечно, иногда так это, то услышишь где-то что-то летит, быстро так вот у миномет накрыл, там как бы пруд, надо работать, ну тоже не можешь работать, потому что мало ли, если тебя спалят, тебя там штучек 20 накинут в ответ, вот, плюс еще могут и доработать. Ладно, если артиллерия там не точечно типа работает, типа в разные стороны могут попасть, могут не попасть, а в то увидит, куда бьет. Вот. Поэтому Такое тоже страшно страшно. И напить давай, близкий, назад ее посад. Вот так. Крайно ладно. Давай. Шесть. готов. Огонь. Мина. 11. В основном мы по пехоте работаем, то есть какое-то там скопление типа, противник, там, человек 20-30, типа и там прям в цель, так сказать, в эту шайку попасть, то это круто. Но ну, а так, наверное, когда по танкам работали, когда пытались, это, конечно, для нас странно, бо, ну, типа понятия для каждого разные, когда мы ловили танки, типа стреляли. ну так тоже и попадали, и полили танки. Тоже интересно, конечно, попалить такое. Ну а так в основном, да, когда э, работа надо была, и, типа по дронам говорят, что там в хату забежала <coughs> <coughs> э, около 20 человек, допустим, там 15, и как раз эта мина в хату попадает, и ты такой, ух ты! <рекленно> Прикольно. Вот а так в основном то пехота, пехота, поля, посадки туда же так. Найголовніше ціль це коли ти їх зупиняєш. Коли ти розумієш, що вони йдуть на твоїх же хлопців, які стоять спереді, ти починаєш всипати і вони розуміють, що далі смисла немає, і назад не вертаються. Оце, мені кажуть, саме найкраще, що спонукає працювати ще. Коли ти розумієш, що хлопці сидять в окопі, чекають твої допомоги, і ти їй даєш. Коли тобі кажуть, що ти попадаєш в ціль, і ти робиш своїм хлопцям, які стоять ближче тебе, набагато легше. Від цього і адреналін, від цього хочеться ще більше працювати, аби, аби було чим. Ми ж, ми ж тільки за. Я давав присягу своєму народу, що я буду його захищати, і не було сумнівів. Якщо пройшов мій час, треба, наче треба. Тут не було такого, що не буду чи не хочу. Ну, воно ж не, не торкнеться мене, торкнеться когось другого. Це треба самому для себе понімати. Не пішов би я. Не пішов би другий, третій, а, а що було б далі? Вже пів України не було з таким часом. Ми продвигалися і продвигалися. А так ми могли б е, залиш, залишити їм території, як вони хочуть, але який сенс цієї війни? Вона триває вже скільки років, і просто так взяти і віддати територію. За ці території хлопці, скільки полягло. Для того, щоб ми розуміли, що. Не просто так ця війна була забрати свої території назад, і були якісь гарантії безпеки, що не пройде місяць, два, півроку рік, і вони підуть опять в наступ. Саме більша мотивація це надія того, що воно скоро закінчиться. Ну, так як бачиш свої сторони, знаходячись тут, не скажеш, що воно скоро закінчиться. Ну, надія все одно всередині є. что одно той день, коли зранку встаєш, і тобі хлопці кажуть, що війна закончилась пора дому.